Сейчас кофе копа. Сейчас. Пылесос. Это пылесос работает? Это кала-кала. Кала-кала. А смотри, это кофе, кала-кала. Понял? Кала-кала. Пылесос мусорку. Вот это? Йоу. Мусорку пылесос. Мусорки на уборке, да? И это? А это будет на уборке? Да. И это тоже душа. Здесь да, бак. Люк открой, попылесосим люки. Люк. Открыть надо, попылесосить ленту. Не бросай, держи одну руку. Не пути. Мам, здесь капучино. Вот здесь. Мафия бафа. Ложить надо аккуратненько, ложи на пол. Вот так, да. Да томат? Что это? Давайте я здесь выгружаю. Так кубики можно. Это кубики. Кубики, да?